У природы есть момент плохой погоды. Только я плохой погоде и не рад. И откуда в песне той взялась мода? Благодарно нужно это принимать. Будем благодарны, если всех затопит. Будем рады ураганам и дождям. Как на это все по сути автор смотрит? Что тут и радоваться, коль не понял сам? Тот мотив в хорошей песне даже очень. Текст почти хороший, но не все. Что плохой погоде радоваться, впрочем, если дождь и ураган пришли на зло, если молния с грозой кого накрыла, от дождей все затопило, очень жаль. Быть погоде благодарны так же мило. Будем крепкими от холода, как сталь. Благодать по сердцу нам, конечно, очень. От плохой погоды очень хорошо. От дождей промозглых кто ликует, впрочем. Автор сам не понял, что ему взбрело. Вот стихийная погода всех накрыла. Что, как автор пишет, радуемся ей. У кого дома и крыши посносило. Я не рад такому, люди, хоть убей. Что зима, весна, что лето или осень, ежели погода напросто дерьмо. Я не рад такой погоде, друзья, впрочем. От такой погоды даже тяжело. В завершение понятно, что бы было. Да и мысли стали, впрочем, иссякать. Мне не нравится, когда заждем уныло. Благодать нельзя такую принимать.